Комариному острову по отмели прошел трактор с рабочими, и там с утра стоял треск, рычание. Кусты ивника, пригибаемые гусеницами, раскачивались, ломались, будто на остров в самую его гущу забрался исполинский зверь и теперь ворочался, все руша. Смолин стоял возле палатки и глядел в ту сторону. Неужели Лена намекнула дяде Мише? Сегодня ее не было видно на песках, не слышалось хлопанья в ладоши и криков «Кыш, убирайтесь!». Вороны сидели густой черной стаей, терпеливо поглядывая на облюбованные ракушки. «Ох, поссорю я ее с женихами, а мне, как говорится, какая корысть!» Слава Саркисов вскоре после разговора со Смолиным ушел из лагеря Бахтиных на шоссе к автобусу, и вряд ли теперь когда еще появится. А сегодня утром по росе убрался и Альберт Кириллович. Ну, этот-то горячку пороть не будет, закален, знает, чего хочет, и так просто от своего не откажется. Рычание трактора становилось все натужнее, яростнее, и Смолин, прихватив спиннинг, пошел на остров посмотреть, что там делается. Да заодно и побросать блесну. За мысом на перекате уже не раз подсекал судаков. Бревна выволакивались из глубоких ямин, занесенных в разлив илом, к берегу в Запань, где формировался небольшой плотик. Работали торопливо, грубо, не щадя кустов. И пропавший табаком и водкой мужик Верзила, командовавший тут, на всех покрикивал. Когда рабочие полезли вглубь острова, чтобы захватить тросом и ту связку бревен, на которой у трясогузки было свито гнездо, он заорал хриповато: «Куда еще? Это к нам и за неделю не управится!» Он, оказывается, и не собирался очищать весь остров от древесины, а подобрать только то, что лежало поближе к воде, сделать видимость, что работа произведена. «Крепкие бревна оставляете, долго ли вытянуть?» — обратился к нему Смолин. «А ты что еще за инспектор-указчик такой?» — напустился на него Верзила. «Не звали, так проваливай. Поосторожнее тычь, а то и сам на что-нибудь острое напоришься», — сдержанно произнес Смолин. «Ох, напугал! Ох, грозный какой! Видели вы эту бороду? Будет нам указывать, что да как делать!» Подошел поближе. Его светлые, как льдинки, глаза на красном испятом лице глядели бешено, пьяно. «Уж не через тебя ли нас пригнали сюда? Не ты ли стукнул наверх?» «Может, и я», — передразнил Верзила и сердито сплюнул на песок, обтерев слюну с губ рукавом. «Так оно, наверное, и есть. Рассказывали мне на рейде», — обратился он к своим подчиненным, «что какие-то туристы позвонили Вахмянину». «Какая разница, кто позвонил? Крепкие бревна гибнут. Неужели не жалко? В одной этой связке кубометров 8. Для чего же деревья рубили? Чтоб гнили? Чтобы лес впустую переводить? Все нам и вытаскивать, что скопилось по берегам? Все. Ты, может, заставишь и те поднимать, которые затонули? Будь моя воля, заставил бы. Дно у реки деревянным становится. Нерестилища у рыб губятся. Нам рыбу не ловить, а бельдюгу-то на закуску мы в магазине купим». Верзила несколько переиначил название рыбы, отчего оно стало матерным, и оглушительно захохотал, победоносно поглядывая на товарищей. Вперед выступил старичок с багром в руках. «А напрасно ты, Ивантеев, наступаешь на человека. Право, зря. Ты не знаешь его намерений. А что, если он, этот человек, хочет побаловать нас ушицей? Вот закончим мы работу, проголодаемся, а ушица уже и готова». Старичок говорил хитровато, с лукавинкой в глазах. «Что ж, пожалуй, побалую», — невольно улыбнулся Смолин. «Если весь остров очистите, если поработаете на совесть». «А пузырек к ушице поставишь?» — гаркнул красногубый парень. «Этого не обещаю».
«Вишь, Ивантеев, — продолжал старичок, — каковы его намерения, а ушица не пустяк, ее из реки ведром не зачерпнешь. Так что придется постараться, а? Ну как, мужики? Леший с вами, старайтесь!» Верзила махнул рукой, все еще зло поглядывая на Смолина. К обеду все бревна с острова были выбраны, но остров вдруг утратил свой нарядный курчавый убор. Кусты, придавленные при трелевке, сникли, увяли. «Ничего, до первого дождика», — утешал себя Смолин. «Главное, лес увезут». Сидели у костра, хлебали уху, вели неторопливые житейские разговоры. Словоохотливый старичок был местным, лоцманского роду, знал много разных историй. И до войны, и в войну ходил с плотами до самого Каспия, побывав во всех волжских городах. Буксир пришел только к вечеру, зачалил плотик и потянул в верховье, к лесозаводу.